Здорово, мои маленькие любители зомби и апокалипсиса. Сегодня я взял кое-что из 2008 и притаранил это в 26. Самые внимательные, конечно, уже поняли, о чем речь, а для остальных представляю олимпийского чемпиона по кооперативным шутерам, единственного и неповторимого победителя в номинации «Сердцу не прикажешь». Это Left 4 Dead. Представьте себе, данный шедевр разошелся тиражом в 13 миллионов копий. Ровно столько я хочу лайков под этим видео, кстати говоря. Когда ты слышишь 13 миллионов копий, может показаться, что у этой игры до сих пор есть онлайн. И каким было мое разочарование, когда сервера оказались заброшенными, забытыми, пустыми. Но давайте по порядку. Сижу я дома, никого не трогаю. И тут мне поступает звонок на мобильный. На проводе Гейб. Алло, слушаю. Покажи письку. Что? Привет, Данил. Это Гейб. Сделай для меня обзор на Left 4 Dead. Хорошо, мистер Гейб. Сделайте скидочку на игру, и я все сделаю. Гейб сделал скидочку, а я сделал обзор. Каждый выполнил часть своей сделки. Вернемся к обзору. Попав в это убогое забытое место, я растерялся. Не хочу называть себя тупым, сразу разобраться в этом старье было первым моим испытанием. По моей памяти игры в пиратку, ты можешь зайти в компанию, которая состоит из 4 миссий, запустить ее в офлайн режиме и погнал. Я думал, что онлайн работает таким же образом, но нет. Первоначально тебе показывают уже кем-то начатые кампании. Компаний мало, игроков мало. Создав свою компанию, ты можешь до 15 минут просидеть и не собрать стак. Сидишь, кукуешь, один заходит, выходит, другой заходит, выходит. Ну и так по кругу. А вишенкой на торте стали постоянные вылеты. Я запустил трансляцию на Твиче. Кстати, помните, да, про 13 миллионов копий? Надеюсь, вы поняли. С большими планами и детскими надеждами я планировал пройти каждую кампанию в прямом эфире. Найти зрителей, с которыми мы поиграем, посмеемся, пройдем все. Но вместо этого каждая новая начатая кампания сопровождалась вылетом, после которого переподключиться к серверу уже нельзя. Раз, два, три. На 7-8 вылете я решил остановить это все. Настроение на нуле, стрим кал. Кто стримит, тот понимает, о чем я говорю. На следующий день я собрался с новыми силами и заново поперся в игру. Второй заход принес новые сюрпризы, кстати. Во-первых, при автоматической настройке графики игра меня унизила. Мне предложили выставить самые низкие настройки при разрешении там 640 на 480. Меня ранили прямо в сердце, но еще не убили. Вторым ударом стал онлайн. Войдя в первый рандомный матч, я попал к каким-то киберкотлетам. Их сыгранная тактика, их связь, их координация. Они знали, что делали. Даже мне дали прозвище. Назвали гусем. Не сказать, что я опешил, скорее удивился, когда понял, что это было адресовано мне. Играю, стреляю, чел говорит: гусь, встань тут. А я сижу в этот момент и думаю, о каких гусях здесь речь идет? Даже осмотрелся вокруг, но гусей не увидел. Буквально через 2-3 минуты он дает еще одну команду гусю. Я захожу в ники игроков и проверяю гуся. Буквально через минуту тип подходит ко мне и говорит: гусь, встань там. Ачивка оскорбления получена, да. Как он связал мой ник с гусем, я понятия не приложу. Видимо, он посчитал забавным немного меня сравнить с гусем. Ну, я в ответ его сравнил с петухом, больше мы с ним, собственно, и не разговаривали. Дальше я начал понемногу разбираться в игровом меню и смог убрать вылеты. Кстати, если вам интересно, то это убирается путем выключения вот данной галочки. Спустя время я научился запускать кампанию. Были очень интересные игры. Единственное, найти официальный сервер от Valve оказалось то еще проблемой. Постоянный и долгий поиск. Есть фанатские сервера, но они с некоторыми, так скажем, изменениями. Например, на одном фанатском сервере была увеличена сложность игры. Вместо одного сильного противника ты их получаешь целый стак. За одним идет еще один, за вторым идет третий, и так может вырасти до 5 противников. Так мы с одним парнем потратили около 10 попыток, чтобы спастись от 2 громил, но каждая попытка была тщетна. Мы сообразили даже тактику, которая почти помогла нам дойти до финала, но, увы, нас сломали и порвали. Хотели нагнуть, но мы успели сбежать. Дальше игры проходили одна за одной. Один сценарий. Создаешь, играешь, ливаешь и так по кругу. В целом, мое представление о 13 миллионах разбилось об стенку реальности. Когда-то поистине уникальный проект утонул в пучине времени,
оставив за собой просто-напросто приятный шлейф. Наверное, сейчас Left 4 Dead остается проектом одним из, чей успех повторить крайне сложно. В погоне за новыми тенденциями разработчики забыли, что значит просто и со вкусом. В глубине души я чувствую упущенную возможность. Жаль, что я не залетел на волну популярности Left 4 Dead и не ощутил весь спектр удовольствий. Сейчас сложно представить, что кто-то выйдет на большую арену, держа яйца в кулаке, и выпустит что-то лучше, чем Valve в свое время. Справедливости ради, вы можете сказать: Данил, а как же Black 4 Blood и World War Z? Справедливо, справедливо, согласен. Но первый, по моему мнению, захламлен большим количеством бесполезных карточек, а второй, просто забейте. У игр живой онлайн, но пройти по пути Left 4 Dead у них так и не получилось. Подводя итог, я ощущаю скупую мужскую слезу. Не могу отделаться от ощущения, будто раньше было лучше. Понимаю, что в основном играет чувство ностальгии. В 26-м Left 4 Dead остается одним из светлых пятен прошлого. Это как музейный экспонат для новых геймеров и поезд в прошлое для старых. Если ты еще по каким-то причинам не играл в Левку, не скупись, потрать соточку, собери друзей и повеселитесь от души. С вами был Данил Гуцу. Оставайтесь на связи.